Пионеры-герои. В суровые годы великих сражений советские люди планету спасли. Но шрамы тяжелых военных ранений навеки остались на теле земли. Ветры в походную трубу трубили, дождь отбивал барабанную дробь. Ребята-герои в разведку ходили сквозь чащу лесов и болотную топь. А нынче в разведку идут следопыты, туда, где когда-то ровесники шли. Не будут забыты ребята, герои родимой земли. И кажется, снова в борьбе и в походе, сегодня в рядах своих верных друзей, Голиков Леня, Дубинин Володя, Кольчик Матвеева, Зверев Козей, в мирные дни, побеждая из строя, помнят отчизна года боевые. Славьтесь в веках, пионеры-герои, славьтесь, товарищи вечно живые.